Слышь, Волк, мы можем Тише, моя голова. Даю слово, последний раз я пил с Румцейсом. О, Сианна, сколько лет? Ты чуточку изменилась. А ты вот не чуточки, злой волк. Только, кажется, ты угодил в плохую компанию. А с кем мне еще пить? С Дюймовочкой. Одна рюмочка, и девка уже под столом. Ну, чего вы хотите? Ты всегда можешь выпить с нами. Что? Оставь меня в покое. У меня такое похмелье, я едва на лапах стою. Знаешь, как говорят, клин клином вышибают. Ну уж нет. И что это тебя так на выпивку тянет? Горести заливаешь? Кстати, не хочу цепляться, но ты что-то не по-княжески выглядишь. Лишили меня титула, наследства. Изгнали. Так, всякие родственные терки. Мы ищем волшебные бобы, не видел их? Ой, дали мне один на сохранение, только... Где он? Говори. Тссс, не так громко. Я могу и громче. А еще я могу убедить тебя каким-то совсем неприятным способом. Она уже с угрозами. В этом вся Сианна. Слушай, я здесь за тем, чтобы играть сказку. Хочешь играть? Милости просим. Только теперь все сложно. Красная шапочка-то дала дуба. В смысле? Столько раз вспарывали мне брюхо, зашивали в него камни. Топили, что едва нас предоставили самим себе, я отплатил этой маленькой язве сполна. Красная шапочка лежит на дне колодца вместе с охотником. А значится, мы можем поиграть. Только я не обязан с тобой разговаривать ни про бобы, ни про что еще. Вон отсюда! Какой-то нервный этот волк. А ты представь себя на его месте. Его определили в злые персонажи, хотя он совсем этого не хотел. Собачья жизнь, говорю тебе. Так что теперь? Не волнуйся, уж мы с ним поиграем. Точнее, я с ним поиграю. Только мне нужна красная шапочка. В смысле, деталь костюма, а не труп девочки. Уж я надеюсь. Ты хотел помогать? Тогда будь добр, прыгни в колодец и выловишь шапочку. Ну, шевелись, шевелись, шевелись.